Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Водолей. Таро прогноз, старинный цыганский пасьянс, события ближайшего времени. Давайте с вами узнаем, что случится, произойдет в ближайшие дни, со дня, может быть, на день, а может быть, у кого-то с отсрочкой какой-то, да, потому что есть вопросы, которые быстро решаются, есть то, что в затяжку идет, кто-то может подумать, что у меня вообще ничего не совпало, и это я тоже допускаю, почему нет, будем реалистами. Но прислушайтесь к своей интуиции. Вот то, что вас сейчас беспокоит, или та тема, которую вы хотели бы решить. Переложите на те значения карт, которые выпадут, и я так думаю, подсказок будет больше. А я вас приглашаю прочитать на моем сайте гороскоп. Ну, я основные темы до конца сентября, он так и называется, до конца сентября прописала. Ну и в самом начале вот те планетарные транзиты указала. То есть вот те энергии, которые влияют на нас. Месяц ясности сентябрь, поэтому тут нужно что-то прояснить. Ну и еще и много работы может быть. Ладно, идем вперед. Что для водолеев в ближайшее время нам подскажут карты? События. И пасьянс– это как раз про события. Победа, мои дорогие. Ну, значит, какой-то вопрос уже вы решите. Что-то, какой-то пазл у вас сложится. Возможно, это вы уже к этому шли какое-то время, да? Победа– это не есть, знаете, как само по себе. В ладони звезды упали. Нет, это всегда предполагается, что какую-то активность вы проявляли, деятельность. Здесь, смотрите, это может быть какая-то договоренность с конкретным лицом. Может быть. Может быть, это даже тот человек, которого вы не знаете достаточно хорошо. Ну или, конечно, я могу предположить, это как официальное какое-то лицо, которое вы не можете знать хорошо. У кого-то это просто, ну, как два значения сами по себе и означают что-то разное. Победа в делах, а может быть, знакомство, потому что цыганка, да, может быть, поэтому и называется цыганский пасьянс. А прописано лицо, то есть это тот человек, которого мы недостаточно хорошо знаем. Перекладывайте на себя. Смотрим, что у вас еще. Вот есть какая-то тревога. По какому-то вопросу вы можете тревожиться. И это не есть в реальной жизни вот что-то такое конкретное, состояние нашей души. Значит, может быть, это тема, которую вы бы хотели решить, а у вас не получается. Или на кону у вас еще, посмотрите, совпадает корона, символ власти. Получится ли решить какой-то вопрос? Может быть, один вы решаете, а дальше какая-то многоходовочка у вас продолжается. Это ваше еще может быть такое, знаете, символ, который касается вас самих, что у вас сейчас сильная позиция. Но тогда правильно распределить силы. Тут себе самому ничего не надо, того, что не надо наколдовать, да, вот тревога, сомнения нам явно не помогают, а холодная голова помогает очень даже. И смотрите, свеча, спокойное течение жизни. Даже, значит, какие-то события происходят, может быть, и проясняют для вас что-то очень существенное, после чего и становится возможным что-то осуществить. Смотрим дальше, что у вас совпало. Смотрите, мои дорогие водолеи, ангел. Ну, это как помощь высших сил, помощь ангела-хранителя. Высшие силы в целом за вас. Тут может быть какой-то судьбоносный момент, потому что ангел, может быть, это конкретное лицо, которое, ну, за вас переживает, готовое вам, ну, как человек, который готов прийти на помощь. Может быть, дельный совет от такого человека поступит. Тогда прислушайтесь, рассмотрите какой-то альтернативный вариант. Потому что, ну, как будто есть в вашем окружении, как минимум, одна такая персона. И, может быть, как раз через эту персону с вами говорит ангел, да. Ну, я условно, конечно, это все говорю. Может быть, это и ваша где-то интуиция дает подсказки, но все же, если мы берем просто карты пасьянса, это именно доброжелатель, мои дорогие, вот прописано так. И пока я с вами говорю о нашем пасьянсе, мы можем сложить карты в крайних рядах и
И я вот что-то не вижу ничего. А нет. Будьте внимательны. Маска. Это, знаете, как скрытый враг. Или пусть не враг, а лицо, которое за вами наблюдает. Это тот, кто носит маску. Тот, кто себя не выдает. Поэтому в плане окружения и в плане, наверное, того, что вы о себе рассказываете, будьте внимательны. Может быть, и вам нужно вооружиться этой маской в некоторых случаях, потому что есть же какой-то вопрос, о котором вы тревожитесь, да? Может быть, это предстоит разговор с руководителем, например. А в коллективе не все однозначно. Есть вот такие персоны, которые надевают маски. И вашим, и нашим, да, вот такое что-то. Или вы где-то интуитивно можете это предчувствовать. Тем не менее, у вас сильная, понимаете, позиция. И надо правильно очень выстроить диалог. Вам тут высшие силы помогают. Ну и самому понятно, где-то грабли не найти, да, которые хорошо знакомы, не настаивать на своем. И, кстати, когда маска выпадает, нам ведь тоже говорят, будь аккуратен в каком плане. Даже если это вы просчитали, вот такую персону, да, или персонаж. Не говорите, что «О, маска, я тебя знаю». То есть не стоит этому человеку доносить информацию, что вы уже где-то разгадали все его хитрики. Вот буквально так. Пусть живет в неведении, а вы наблюдайте. Теперь вы как будто оденьте маску и пронаблюдайте, как ведет себя человек, что говорит, а как он поступает. Ну, тогда ваша позиция будет еще сильнее, мои дорогие. И не вижу, правда, я еще совпадений, поэтому давайте дополним колоды Таро. И первая карта «В чем риск?» Как видит Таро. В чем риск в ближайшее время для Водолея? В чем риск для Водолеев? Ну, не создать конфронтацию это точно нужно. Вообще карта любви, искренности. Понимаете, тут может быть и не поссориться с тем человеком, который к вам относится искренне. Вот у вас выпадает ангел, доброжелатель. Ну, не секрет, ведь, знаете, иногда непонятная какая-то сила нас побуждает начать спорить даже с теми, кто к нам относится хорошо, настаивать на своем. А мы ведь тоже не знаем наверняка, что там в душе у человека. А не захочется ему спорить, не хочется ничего доказывать, развернется и пойдет. Тут у вас искренние отношения, как будто не проспать надо. В этом риск. Или не разрушить, я вот вижу именно так. Или суметь понять, кто в маске льстит, может быть, а втайне завидует, какой-то хитрый план имеет, а кто к вам относится очень по-доброму, открытой душой. У вас пасьянс ведь тоже, посмотрите, полярные две персоны, как кто-то в маске, а кто-то есть и искренне. И не всегда то, что нам ухом как бы слышать приятно, на самом деле соответствует тому, что задумал человек. Или наоборот, доброжелатель. Не обязательно, что он будет все время вам петь дифирамбы. Он может вам что-то такое сказать, а вам это не нравится. А с его стороны, может быть, это искренность. Но ведь, знаете, есть и люди тоже, согласитесь, разные. Не все, которые даже что-то нам колкое говорят, на самом деле задумали что-то плохое в душе. Нет, есть люди открытые, но иногда некоторым персонам не хватает такта. Такое тоже бывает, согласитесь. Но человек не имеет, понимаете, какой-то злобы или какой-то ненависти внутри, или нет у него вот этого коварства, да, хитрости. И наоборот, как раз хитрость-то и прячется за, ну, как усыпляет наше внимание за такой маской великодушия. Вот этот момент тоже будьте внимательны. Здесь нельзя замечтаться, вам тут нужно как-то правильно зерна от плевел отделить, мои дорогие водолеи. Ладно, что вас удивит? Помощь. Помощь конкретного человека. Есть в вашем окружении, в вашей жизни такая персона, которая готова вам прийти на помощь. Либо дельным советом, либо эта карта говорит, что, может быть, нужно провести какой-то платеж или сложное. Вот именно создалась в данный момент ситуация, когда нужно
как бы деньги ваши задерживаются, а вот заплатить за что-то нужно сразу же, да, вот прямо сейчас, в короткий срок. Тогда в вашем окружении есть тот человек, который вас выручит. То есть вот эта карта финансового успеха, в принципе, и что удивит, тут есть возможность заработать деньги, да, в принципе, когда какая-то новая концепция заработков у вас может быть, и это вас удивит. Новая возможность по работе, или, может быть, получение новой должности, или вторичный какой-то доход. Тут у каждого по-своему. Но эта карта не говорит, что мы транжирим. Наоборот, это даже карта говорит, если у тебя берут, просят в долг, будь аккуратен. Мы больше аккумулируем, мы принимаем. Это нам, как будто вам, мои дорогие водолеи, высшие силы помогают решить финансовую ситуацию. Но если мы начинаем приобретать, может быть, даже это очень хотелось, но это из разряда такого шика, когда без этого можно обойтись. Но тогда помни, рука дающего завтра может оказаться рукой просящего. Или когда мы сами себе позволили какое-то излишество, а потом мы себе спасибо не скажем. Поэтому тут больше мы как бы к деньгам относимся, ну, прижимисто, я бы даже так сказала, несмотря на то, что это карта финансового успеха. А вообще это помощь высших сил. Какая-то ситуация для вас складывается с большими плюсами. Что прояснится? Тут, конечно, могут чьи-то манипуляции присниться, почему нет? Но и ваша-то энергия мага и волшебника, все стихии в руках. И значит, это на вас накладывает меру ответственности правильно распорядиться этим периодом. Здесь нельзя замечтаться ни разу. Маг – великий практик. И помните, что магами не рождаются, ими становятся после того, как мы проходим какой-то очень сложный путь. Именно опыт сын ошибок трудных дает возможность магу правильно оценить обстановку, не соскользнуть в эмоции, принять какое-то, может быть, альтернативное или соломоново решение. Будьте готовы ко всему. И у вас для всего много ресурсов. Достаточно. Вас и высшие силы поддерживают, и наделяют вас, как будто возможностью мага, прояснить даже те скрытые темы, которые прежде, были как будто на другом конце реальности. Мои дорогие водолеи, ваш знак зодиака – это интеллект. Вот тут вы и интеллектом можете, как знаете, найти альтернативное решение или понять, откуда ноги растут у той или иной проблемы, вопроса. А потом, если аккуратно начнете добывать информацию, вы придете к выводу, что ведь правда. Моя интуиция мне давала правильные подсказки. Слушайте интуицию. Ладно, давайте посмотрим по основным сферам жизни. Но по аркану маг мы не настаиваем. Маг никогда не идет в конфронтацию. Он скорее как-то уйдет на задний план. Он как будто растворится, да? Словно одел шапку-невидимку. Может быть и правда, вам придется эти маски одевать. Я это допускаю. И это именно для того, чтобы прояснить какой-то вопрос. Личная жизнь, любовь, отношения, энергии. Смотрим. Тут прямо мы изучаем что-то. Может быть, у кого-то общение, предположим, в интернет. Почему нет? И вы учите язык, чтобы, быть правильно понятым или еще и понимать лучше. Все же это карта сдачи экзамена и перехода на новый уровень. У кого-то это будет касаться отношений, когда ваши отношения переходят на новый уровень. А у кого-то банально дети учатся. И пентакли, нужно платежи, может быть, за учебу. У кого-то даже вот так вот. Все-таки в нашей жизни, тысячи каких-то задач. Более материальная карта, которая тоже отчасти говорит, что мы правильно распределяем ресурсы. И помните, что ресурсы, деньги или финансы, поскольку пентакли все-таки выпали, это уже эквивалент, как плата за наш труд, за наши знания, за нашу энергию, потраченное время. И вам все это нужно как-то правильно распределить. Может быть, и как-то грамотно, красиво, элегантно совместить и вопросы любви, личной жизни, семьи, здесь у каждого по-своему, и одновременно уделять место, время работе. Я могу предположить, для кого-то из вас много работы. Вот это тоже может быть. А кто-то будет новые методы, дополнительные заработки,
по части работы на дому. Может быть и такой момент. Но тут перспективно. Вот эта карта перспективы. Даже если мы чему-то учимся или мы переводим отношения на новый уровень. Это мы уже, значит, просто идем вперед. Это всегда уже будущее, а значит какой-то прогресс. Поэтому в тех или иных вопросах по личной жизни, по отношениям, взаимодействию здесь намечается прогресс. Сфера финансов, вот как раз интересно, королева кубков. Вы знаете, с одной стороны, это может быть помощь, да, шестерка пентаклей, близкого человека, близкого супруги или деньги вашего партнера. Это карта альтруиста, тот, который буквально, готов проучаствовать. И мы где-то об этом говорили. Но карта отчасти может также означать ожидание. Мы смотрим с вами на финансы. Поэтому я могу точно сказать, с учетом верхнего триплета. Здесь, не время ожидать. Тут и не время, знаете, как ускоряться или на каком-то импульсе что-то делать. Маг ни разу не про импульс. Тут нужно что-то проанализировать. Опять же, ваш интеллект, мои дорогие. И, видимо, вот та реальность, которая сложилась. Соединить, что есть в реальности и что бы вы хотели осуществить. Какая-то продуманность и действие, самое главное. Здесь не должно быть пустого ожидания. Вот будьте внимательны. А у кого-то просто могут быть связаны, как я говорила, вопросы дома, да, или работы на дому, вопросы личной жизни, и как деньги партнера, то есть и личная жизнь, взаимоотношения и финансы. Давайте посмотрим третью. Ваши достижения, сферу жизни, дела, работа, бизнес. Вообще-то это вы сами. Мечи – это как раз то, что олицетворяет ваш знак. А это у нас как прообраз Юдифи. Карта независимого человека, тот, который надеется сам на себя. А вверху карта мага. Эта карта лишь подтверждает все то, что я сказала. И да, есть с одной стороны какая-то ваша задумка, идея, которая должна быть продумана и попробовать это воплотить в жизнь. При этом надейтесь сами на себя. Будьте готовы где-то к тому, что в любой момент что-то может пойти не так, и вам придется эти планы корректировать. Но это позиция сильного человека, его никто не подведет, потому что кто его подведет? Он сам только продумывает, как он будет действовать, и где-то то, что вот этот момент, элемент неожиданности для него вполне уже как ожидаем. Он привыкает жить, если мы про Юдифь, или тут самое главное, желание, чтобы никто не мешал. Но вот когда эта карта выпадает, это ведь ваши возможности, когда реально вам ничто не мешает, и никто. Вы тут можете, буквально, может быть, и увернуться, выйти из каких-то сложных ситуаций путем того, что вы проанализируете вот ваш интеллект и примете правильное решение. Просчитайте именно себя самого или себя саму. И поверьте, у вас ресурсов для этого более чем достаточно. Вот такой наш был расклад. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые водолеи. Возможности, правда, приходят в вашу жизнь. Но как-то надо очень красиво, элегантно со всем этим провзаимодействовать. Может быть, и люди, кто-то в маске. Значит, переиграйте, чтобы была, может быть, и чья-то игра. А теперь будет ваша собственная. Перекладывайте на себя, мои дорогие. А я вас благодарю за то, что вы смотрите мои видео, за то, что пишете мне искренние волшебные комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.